Здравствуйте! Рада всем, кто присоединился к творчеству. Сегодняшняя тема наша называется «Ночной костер». Посмотрите, пожалуйста, внимательно, какая картина. Вот такой ночной костер. Ну что, приступаем? Значит, мы сегодня листочек наш разделим только пополам, вот в этой области, на две равные части. Проведите себе линию. Разделите пополам, чтобы вам было видно. Следующее действие. Мы этот прямоугольничек делим тоже пополам. Провели линию. После этого мы делаем вот этот вот островочек земли. Вот отсюда, от этой линии, от угла, делаем такой полукруг, возвышенность. И заходим сюда. Провели. Дальше мы рисуем наши дрова. Смотрите, как они у нас светятся. Что такое дрова? Это просто прямоугольнички длинные. Как мы их будем рисовать? Вот смотрите, давайте начнем от центра. Вот представьте, вот здесь центр у нас. Проводим вот такие две прямые, закругляем. Рядышком еще закругляем. Чуть-чуть выше еще бревнышко. Рядышком еще одно бревнышко. Вот такие прямоугольнички разной формы, разной длины. Здесь рядышком чуть короче. И дальше идем по порядку. Здесь вот чуть ниже мы нарисовали. А вот с этой стороны будет чуть-чуть выше наше бревнышко. Вот как. Они могут быть неровные, кривые, косые. Не пугайтесь, рисуйте, изображайте. Не бойтесь делать такие линии. Вот получился вот такой у нас как треугольничек, скажем, из наших бревнышек. Следующее действие — это костер. Вот нам нужно этот костер нарисовать. Вот центральный, вот как лепесток, вот так нарисуем. Раз. В сторону нарисуем два. Еще в сторону вот такое пламя. Вот здесь. Потом вот тут между ними. Потом здесь. И вот между этими двумя. Все смотрите, повторяйте поэтапно. Останавливайте видео себе и продолжайте. Вот видите, потом маленькие язычки. Смотрите какие. Как капельки. Только с острыми краями. Вот как. А потом идет все это в небо и расходится маленькими-маленькими точками. Вы их потом будете красками обозначать. В одну сторону полетели искры, в другую сторону. Вот таким образом. Вот сюда можно добавить. Вот здесь можете поимпровизировать. Вот наш костер готов. Следующее действие — это дерево. Вот в этой области рисуем такую ветку, высокую-высокую, и чуть-чуть наклон. И еще добавляем, и уходим в одну точку. А теперь делаем ветки. Веточки у нас все смотрят к небу, все тянутся к небу. Посмотрите, это такие слегка изогнутые линии, неровные. Вот как. Но они все тянутся к небу. Не в стороны вот так мы рисуем, а высоко к небу, к солнцу. И потом еще добавляем много-много маленьких веточек. Чтобы их было много, можно еще вот здесь добавить. Можно подрисовать дальше, вот так, ближе к костру. Здесь уже как ваша фантазия. Вот тут. Дальше куст, мы его будем красками делать. С этой стороны тоже у нас куст. Мы его сразу будем красками делать. Я тоже покажу, как это делается. Вот и все. Готово. Теперь мы приступаем к цвету. У меня вот такая толстая кисточка. На эту кисточку мы набираем сейчас белый цвет. Набирайте белый цвет с водичкой, все. Поменьше, пожалуйста, воды на такой кисточке, потому что она очень такая, впитывать любит много воды, набирать в себя. Проводим вот
в этой области у нас начнется с белого цвета. Только единственное, вот эту линию мы с вами убираем. Вот таким образом. Здесь тоже можно убрать, но так как у нас черный цвет, это все перекроется. Проводим белую линию прям по костру нашему. Вот так вот, такими действиями. После этого берем вот такой вот у меня синий цвет. Смешивайте его, пожалуйста, с белым цветом и красьте. Смотрите, как я это делаю. Не боюсь, прям вот кисточкой. Только в этой области у нас еще костер с вами, да? Как вы думаете, будем мы закрашивать? Ну, конечно, закрасим, а сверху мы потом просто прорисуем все. Еще беру белый цвет и прям белым цветом вот так вот все прохожусь. Вот как. Не бойтесь, пожалуйста. Всегда страшно кажется, но ваши ручки сделают. Вот так. Теперь следующее действие. У нас мы уже поплотнее прям наберем, да, цвет. Более плотный сделаем. Синенький такой. Вот таким образом. Чуть-чуть мы. И вот заметьте, как я крашу. Я не по прямой крашу, не прямо, а чуть-чуть с наклоном. Да? Вот как холмик, так и мои линии ложатся. Теперь дальше у меня пойдет вот такой насыщенный цвет. Посмотрите, какой он насыщенный. И начинаю красить. Синий такой, ультрамариновый прям. Обалденный цвет. И красим. Если кто-то боится, не бойтесь. Берите толстую кисточку и тренируйтесь. Не получилось с первого раза, никто не расстраивается. Еще раз пытаемся. Ничего не бывает с первого раза. Пожалуйста, не расстраивайтесь, а пытайтесь учиться. А дальше мы берем, какой мы берем? Фиолетовый цвет. Фиолетовый, сиреневый. Можно туда немножко и бордового добавить. Вот. Тогда небо будет еще более такое насыщенное. Если мы еще бордового цвета добавим, оно более глубокое будет. Вот. Смотрите, какая прелесть. Вот так вот я сейчас прям сюда и на синий. И я все время захожу один цвет на другой, один цвет на другой. Заметьте, да? Я не боюсь. И вы не бойтесь. Набираем и прям красим. Смотрите, как я закрашиваю. Дальше у нас идет черный цвет. Он обязательно должен присутствовать, чтобы ощущение было глубины нашего неба. Прям вот тут края я закрашиваю и чуть-чуть перехожу на предыдущий цвет. То же самое с другой стороны. Вот таким образом. Мы сейчас выполним все такие большие действия. Покрасим кустики, деревья и займемся костром. Вот такая красота. А теперь мы берем и немножко, прям немножко размываем то, что мы тут наделали. Чуть-чуть чистой кисточкой с водой размойте, пожалуйста, эти полосочки, чтобы такой откровенной полосатости не было. Вот чуть-чуть мы размываем, буквально прям чуть-чуточку. И с другой стороны немножко закрутилась бумага. И с этой стороны. Вот видно? Очень хорошо видно вам, как все происходит. Ну что ж, вот получилось такое насыщенное наше небо. Теперь я беру кисточку черного цвета, набираю и закрашиваю вот тут внизу. Вот буквально не дохожу до костра. Не красьте костер. И бревнышки мы тоже не красим. Здесь черным пока чуть-чуть мы закрашиваем. Вокруг вот так обходим. Обходим все вокруг. Здесь тоже чуть-чуть. Не доходим до наших бревен. Вот так.
Вот как я закрашиваю. И таким образом так пока оставим. Теперь мы сделаем с другой стороны куст. Как мы это будем делать? Посмотрите, как же я делаю кустик. Вот такой прекрасный. Вот кисточка у меня толстая. Смотрите, я беру прям вот так вот веду веточки вот так. А потом их просто к костру поменьше. И вот так вот. От земли. Не сверху вниз, а от земли. Прям вот таким образом я делаю наши веточки. А теперь мы можем чуть-чуть поставить маленькие точки. Вот такие точки обозначить, что там есть листочки. Вот такая вот красотень. Получился превосходный кустик. С другой стороны у нас дерево. Давайте его тоже изображать. Тоже этой же кисточкой толстой. Основание у нас у дерева толстое, да, а потом переходит в тоненькую веточку. Вот таким образом. И рисуем все ветки, которые вы нарисовали. Если хотите, если вам неудобно толстой, возьмите тонкую кисточку. Тонкой вам будет удобней. Кто может делать толстой, тонкие веточки надо делать, очень тоненькие. Дальше уже ветки просто тонкие. Они же не бревна у нас. Тонкие ветки. И вот таким образом мы потом также ставим точки, кисточку прикладываем и выполняем таким образом листочки. В темноте они у нас кажутся черными. Вот такая красота. Что дальше мы делаем? А дальше у нас костер. Теперь самое главное — это правильно нарисовать костер, да, в правильной последовательности. Ну что, начнем с самого основания. Берите среднюю кисточку, среднюю, набирайте белый цвет. Набрали. И вот здесь, внизу у бревнышек, закрасили чуть-чуть белым цветом. И наверх пошли. Закрашиваем вот эти наши, как будто бы пламя, языки пламени, мы красим немножко белым цветом. Оп. Теперь мы их с вами подкрасили. Вот они. И наверх они у нас пошли, язычки наши. Угу. С этой стороны все языки, которые мы нарисовали. Вот. Теперь мы берем насыщенный желтый цвет. Вот такой. Нам костер надо сделать такой яркий, желтый. И красим вот так прям. Вот как. Прям вниз. Сверху вниз. Вот такие языки мы делаем пламени. Вот какая красота. Насыщенные, яркие цвета. Они будут ложиться у вас каждый раз по-разному, вот эти мазочки кисточкой. Ничего страшного в этом нет. Это нормально. Костер, он не одинаковый. Он разный. Он всеми красивыми цветами переливается. И вот пошли опять наверх. Желтеньким вот таким цветом. И в другую сторону полетели искорки. Кто сидел у костра, тот видел, какое красивое пламя. Вот. У нас есть еще оранжевый цвет присутствует. Белый обязательно должен присутствовать, чтобы немножечко придать глубины. И немного добавим оранжевого цвета. Вот из акварели. У меня есть в акварельке вот такой цвет оранжевый. Посмотрите, вот такой. Видите, какой? Вот есть один оранжевый цвет и второй, более такой, скажем, яркий, насыщенный. Вот мы его тоже можем вот так вот добавить. Вот где-то в каких-то местах наш костер красиво горит. Вот. Угу. Сделали, да?
Молодцы. А теперь этим же цветом посмотрите, что я делаю. Я беру вот так бревна, вот так вот сверху вниз прохожусь и крашу. Вот таким образом закрашиваю. И чуть-чуть по краям. Каждое бревно по краям. Вот посмотрите, как я, да? Я сейчас, вам кажется, как попало крашу. Но на самом деле нам такой эффект и нужен. Вот. И теперь чуть-чуть красного цвета. Добавляем чуть-чуть красненького цвета. Можно на костер немножко добавить красноты. Вот здесь вот так вот мы добавим. По краям делайте, по краям каждого бревна добавляйте красный цвет. А теперь мы берем черный. И черным цветом начинаем красить. Посмотрите, как я крашу. Прям на бревна захожу. Вот так. И размываю это с помощью водички и красочки. Наши цвета размываю. Между каждого бревна провести нужно вот такие линии. А потом опять закрашиваем. Вот как. Вот прям вот. Я уже... Здесь даже, можно сказать, кажется, не стараюсь прям, да? И еще набираем цвет черный и красим. Вот так вот. Вот. Посмотрите, какие у меня неровные линии. Они так и должны быть. Где-то выше, где-то ниже. У вас то же самое. Не бойтесь. Эффект того, что наши бревнышки в костре. И вот пока у нас здесь еще не высохло, да, мы вот тут сейчас аккуратно все черным цветом закрашиваем. Аккуратненько. Вокруг нашего костра. И с этой стороны закрашиваем. Если кто-то не рисовал совсем костер, сначала потренируйтесь. Это самый простой такой способ, как раз для деток. А теперь немножечко черного цвета. Прям немножечко. Прям как серым. И чуть-чуть размываем. Кисточку можно даже немножечко, знаете, снять с нее краску. Вот снимите с нее краску. И прям размойте вот так цвет. Чуть-чуть по краям. Чтобы на красный цвет попало немножечко черного и получился как будто серый. Смотрите, что я делаю. Вот как будто серый цвет. Вот таким образом. А потом опять красный. И можно вот здесь, вот так в промежутках, красным цветом вот так провести прям на черный. И еще раз пробежаться здесь черным цветом внизу. Вот такие наши бревнышки. А теперь еще остается что? Немножечко взять красненького и где-то в промежутках добавить наш костер. Какие-то элементы красного где-то можно внести. Вот так вот, да? Вот такое вот свечение. Если вам кажется, что недостаточно белого, да, можете прям вот белым вот прям подрисовать, вот освежить, прям взять, вот так вот, оп, где-то еще вот подрисуйте, вот экспериментируйте, не бойтесь. Смотрите, и сразу он засветился, здесь еще сильнее, вот белого добавили, он еще сильнее стал сверкать. Света больше стало. Ну вот и все, мы с вами закончили. Мои хорошие, потренируйтесь, пожалуйста, и не расстраивайтесь, если что-то вдруг вам покажется не так. Все будет прекрасно. Я верю, что вы справитесь. Желаю вам удачи и до скорых встреч.